Ну, там, чайка, чи що там. А, чайка, да? Ну, вот, видите, А. Ну вот, можем увидеть со времен СССР пансионаты старенькие, которые тогда работали, а сейчас, наверное... сейчас работает. А, даже и сейчас работает, да? О, машины стоят. А, да, вон, видите, машины даже стоят. Вот. Так что, оказывается, еще что-то тут работает. Ну, тут с матерью, кстати, приезжали сюда. Отдыхали, да, Ну, когда-то? не отдыхали, себе номер пытались снять, но потом передумали. А, Потому что тут, ну, хотели номер, здесь можно номер этого снять. а, Вон, видишь, там ступенька, наверх, Ну. трехэтажное здание, да. ну да. Ну, не все облагорожено, видишь, такое, Мгм. не все такое. Ну, вот тут облагорожено, более-менее. Ну да, тут видно. А тут не, вот там совсем не так. А тут еще с тех С тех времен времен плиточка осталась. Так что вот такие вот здания. С тех времен сохранившиеся в оригинальном сделали, виде. видишь, уже, Да. современные. А Ну, это вот современные уже.